Здравствуйте, предлагаем вашему вниманию видео по комплектации GSM сигнализации Strash Express. Перед нами коробка от сигнализации. Откроем ее и посмотрим, что внутри. Итак, инструкция на русском языке. Контрольный блок. Блок питания к контрольному блоку. Датчик движения. Проводная сирена. Два брелка с защитой кнопок. Двухсторонний скотч для датчика открытия двери окна. Датчик открытия двери окна. Ответная планка к датчику открытия двери окна. Крепление для датчика движения. Крепление для контрольного блока к стене. Два шурупа для крепления датчика движения.